Ботанический сад на острове Мадейра. Вот они, видишь, динозавры. Вот они, динозавры. Давай опустись. А? Давай одного динозавра опустись. Ага. Потом буду догонять, видеть. Вот это люди страшные. По-русски только, руками не трогать. Потому что русские люди, видимо, залезают туда, руками лазят. Ни по-английски, ни по-испански, ни по-немецки. А там... Ну, я выйду. Из Австралии, а вот то дерево из Европы.
Тут похоже, да? Смотри, похоже здесь, потому что пробуксовано. Фуникулера? Помню, там здесь была фишка.